Таракани нас... таракан ямня живой таракан, але я больше нічого не почує. Таракани, криси в одному з київських супермаркетів клієнти спостерігали за гризуном, який спокійно їсть батон. І плісінь на любой вкус. Добро пожаловать в український мір Потом все Потому то на канові. В Украине очередное массовое отруєння в этот раз в Львове. Массовое на Винничине. Украину захлестнула волна массовых отравлений. Дизентерия, сальмонеллез, кампилобактериоз и много других чрезвычайно опасных болезней. Только за последние несколько месяцев уложили на койки более двух тысяч украинцев. Вы работаете с поживачами, есть закон про информацию. Если... это закон про информацию, да, все видели в гробу, все люди. Вы видели, что происходит на самом деле в стране? За всю историю независимой Украины никогда ранее не было такого разгула смертоносных бактерий. Эксперты считают, все потому, что санэпидемслужбы, которая и обязана быть барьером для разных инфекций, теперь попросту не существует. Там был сфальшованный мой подпись. Я не давал, Министерство охраны здоровья не давало своего погодження. Смертельно опасная санэпидемиофера. У меня собрала швидка допомога Я нишу перед захистом провела под крапельницами у лекарни. Раскрываем секретные схемы старых санслужб и планы новых смотрящих. Так называемый черный прескуран. Зависит, конечно, от тяжести нарушения. Это десятки тысяч долларов. Обыски в кабинетах главных санитаров всех областей и скандальные задержания. В чем на самом деле заподозрили главного СЭСовца Украины? И вражения наикраще. Кто теперь отвечает за суперкормушку чиновников? Неожиданное разоблачение. И страшная правда. Во сколько оценили наше с вами здоровье? И есть ли сыворотка против вируса коррупции? Смотрите только в секретных материалах. З ознаками отруєння в Ізмаїлі госпіталізовано понад 80 людей. Це напаминала голівудський фільм. Катастрофу у місті заповнені всі лікарні, закриті базари і дитячі садки. У магазинах розібрали бутильовану воду, а ліки в аптеках здорожчали щонайменше удвічі. У мене почалася начала і тарво. Всего за несколько дней маленький город Измаил под Одессой превратился в очаг загадочного инфекционного заболевания. Ксюше всего 11. И ее организм едва справился с сильным отравлением. Мама тоже в больнице. И маме просто стало плохо, как бы еще два дня назад. И она лежала у меня на следующий день. тысячи госпитализированных и еще больше пострадавших. В городе объявили эпидемию. Что стало источником болезни? Кто не уследил за надвигающейся катастрофой? И главное, кому отвечать за мучение сотен украинцев? Было ясно, что это отравление. Ну, потом стали спрашивать. Он сказал, что да, я выпил сырой воды. Как оказалось, кишечную палочку возбудили фекалии, попавшие в водовод. Каждый глоток из крана был чрезвычайно опасным. На чистую воду начался ажиотаж. Люди в панике, да, да люди скупают воду, люди Закушают, брали. Потому, что... пользуются этим. Открыть рестораны, бары, все все объекты общественного питания, рынки сейчас закрываются. Тогда еще главный санитарный врач Украины Святослав Протас был вынужден оправдываться за недосмотр своих подчиненных. Мы матем, небольшой взгляд, что с тем, что контактный Несмотря на упущение и чрезвычайную ситуацию в Измаиле, тогда Протас был еще вполне себе уважаемым специалистом. Однако уже спустя неделю... Он же станет едва ли не главным коррупционером страны. Сегодня одночасно по всей стране обшукували и допитывали главных санитарных лекарей областного уровня. В черном списке оказался и главный санитарный лекарь всей страны Святослав Протас. 30 июня. Как гром среди ясного неба звучат заявления главы МВД, потрясающие всю медицинскую сферу. Главный санэпидемиолог задержан с поличным. Полиция якобы выкрыла коррупционную схему, многие годы кормившую сотрудников СЭС. Утром сегодня был задержан главный санитарный врач Украины, господин Протас. Без изучения деталей поверить в это несложно. Вся санэпидемслужба в последние годы и правда была просто символом старой коррупции. В сфере проверок рынков и магазинов, баров и ресторанов крутились многомиллионные взятки. И вот, неужели наконец-то милиция разоблачила санитарную ОПГ? Оказалось, что нет. Анонсированная неимоверная схема по расхищению госимущества оказалась до смешного скромной. Речь идет про 400 тысяч гривен. И ради этой суммы 44 обыска в двух областях Украины. 19 подозреваемых и в общей сложности около полгода трудов НАБУ и целого департамента МВД. Обвинения таковы. Главный санврач страны, мол, незаконно начислил своим подчиненным 16 главным сестрцам областей двойные премии, а потом попросил одну из них вернуть ему лично. Так і насобирав собі аж 400 тисяч. Всі документи вилучені, проаналізовані, легалізовані матеріали негласних слідчих дій, які проводилися, коли фіксувалися ці всі розмови між керівником служби 20-тює підвергнення. Вся злочинна діяльність була припинена і, відповідно, фактично на сьогоднішній день державна служба очищена. В цьому ділі много странного. Увірений нардеп і член комітету Верховної Ради України по вопросам здравоохранения Олексій Кириченко. Учитывая тупость этого преступления, я, я думаю, что это просто не может быть правдой. Но ну, он не производит впечатление идиота. И если ты делаешь это и об этом знает вся страна, очевидно, или у тебя какой-то заказ, или ты настолько уверил, уверился в своей безнаказанности, что идешь на абсолютно неграмотные тупые шаги. И я не верю в это. Странно, что даже денег в сейфе Протаса правоохранители не нашли. А на нашу просьбу предоставить оперативное видео ответили отрицательно. Мол, все супер секретно. Интересно еще и то, что Святослава Протаса с его главными подчиненными задержали в последний официальный день работы старой санэпидемслужбы. С июля она ликвидирована постановлением Кабинета министров. Все сотрудники уволены. день перед ликвидацией санэпидслужбы, вы знаете, что она ликвидована с 1 липня, и уже, як структуры такой не існує взагалі. Пан Протас решил трішечки копить заработать. А справа это было бездарно и эм, настолько дрібно. Мы пытались взять коментарі у представителя господина Протоса, но встретили нас не очень радушно. Его кабинет сегодня пустует, а сотрудники напрочь отказываются комментировать инцидент. З приводу затримання пана Святослава, до кого можна звернутися. Нарешті я не нічого сказати. В общем, сплошна тайна і навіть може бути фальсифікація. вот, навіть бывший міністр охраны здоров'я Олег Мусію утверждает, он не підписував розрішення моза на ліквідацію сес в такому виде. Что там був сфальшований мій підпис? Я не давав і міністерство охорони здоров'я, не давало свого погодження на. Е... В такому варіанті, яка була запропонована, де була ліквідована і державна служба лікарських засобів, і державна служба по контролю за наркотиками і державна санепідслужба, Він даже подав в суд з требуванням відмінити постановлення Кабміна. Натомість є діюче рішення апеляційного суду про скасування цього пункту, де ліквідовувалася санепідслужба. Натомість уряд не виконує чомусь рішення апеляційного суду. Мусій увіряє, що ліквідація санепідемслужби комусь банально вигодна. при этом сулит коллапсом всей здравоохранительной системы. Потому что расформировать расформировали, но ничего нового пока еще не построили. Есть лишь вот такие планы. Вместо СЭС в Украине будут работать две другие структуры. Госпотребстандарт, который под эгидой Министерства аграрной политики отвечает за безопасность продуктов и Центр общественного здоровья МОЗ, где в лабораторном центре должны проводить исследования всех продуктов. Без контроля, недалеко до анархии. Что сегодня происходит на рынках столицы? Здравствуйте. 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 А что же вы торгуете в условиях? А еще сюда зафиксируйте. Видите, стартовый вес. Скажите, а у вас есть Шо стартовый вес? Болый, ну, болый, Болы, прибив уже, да. А это веса, мои, веса. Программа «Секретные материалы» инспектирует злачное место. Знакомьтесь, Максим Несмеянов. Он знает все о потребительских пристрастиях украинцев. Вжиты до 18.04.16. Сегодня, на секундочку, седьмой месяц. Вжиты до а чего у вас три месяца в просроченный уже? Он три месяца просрочен. А я не знаю, ребята, я два дня как работаю. Сегодня вместе с коллегой они специально для наших зрителей проверят один из столичных рынков. У вас есть какие документы, документы санитарные книжки. Так, книжки. Так, а да. покажи, Когда в последний раз сюда ступала нога сотрудников СЭС? Начинаем инспекцию. Уже в первом рыбном павильоне нас шокирует увиденное. Ведь не нужно быть экспертом, чтобы понимать, что о каких-либо нормах продажи рыбы здесь будто никогда не слышали. Первое же место и первое нарушение. Такую вот рыбу брать вообще не рекомендовано и опасно для вашего здоровья. Согласно температурным условиям, она должна храниться от минус 8 до нуля. Тут, возможно, даже летальный исход. И как только продавцы заприметили камеру, рынок быстро закрылся. А что такие вы массово закрываетесь? Почему? Ну, что у вас есть еще а у вас есть не обед. На наши просьбы предоставить хоть какие-то документы продавцы реагировали агрессивно. А же, знаете, пока лаборатория делает полностью анализ, вы не имеете права торговать пока этим мясом. А, а ваши За 40 минут инспекции по рынку нам не предоставили ни одного сертификата. Произведено 11-2013 до 11-2014. Сейчас 2016 год, вот это два года уже лежит просроченная продукция здесь на прилавках. Не говоря уже о санитарных книжках самих продавцов. Выбойничка, пожалуйста, а у вас есть документы? Куда вы Как и другие столичные базары, этот регулярно проходит проверку санэпидемслужбы. Санитарная служба часто платит. Да, норм... да, и нормально. Конечно. И нормально реагирует, И что, нормально все? Будет? Нет, не нормально. И По... что, вы платите штрафы? По обязательно. А сколько штраф? Сколько? Сколько? 170 гривен. 170 гривен стоит сегодня ваше здоровье? Смотри, ну, общем, не умри. Да. Смотри, не умри. Постараюсь. Ну, постарайся. Нам объясняют, мол, все документы хранятся в местной лаборатории. Вам санитары так разрешают торговать? Конечно. И пока мы идем в святая святых рынка, все уже практически свернули лавочки. Что же на это скажет руководство базара? Вы работаете с поживачами, есть закон про информацию. Вы знаете, Очень... мы этот закон про информацию, да, все видели в храбу, все люди. Вы видели, что происходит на самом деле в стране? Но об этом немного позже. Прямо сейчас программа «Секретные материалы» начинает разоблачительный эксперимент. <рапрошения> мы закупаем куриные тушки в одном из местных супермаркетов и идем торговать на рынок. А ты, ты, ты почему? Ща -ща? кости почему? Что, что? Кости. А за скільки вы взяли? Вони просто, ну, насправді вони добрі, просто що вони крадені, тому дуже вот, хочемо зараз їх швиденько продати. Пройдем ли мы фейс-контроль и разрешит ли санэпидемслужба встать нам без документов? Скоро почем у ну, тебя? Давайте 20 гривен выдают в утушку. Ну, покажи, нет. Но все по порядку. Прежде чем идти в администрацию, консультируюсь с местными торгашами. Документы не обязательны, значит шанс есть.

А ну я вам дам телефон девочки, она хочет с курями у нас на базаре. Э, здравствуйте. Скажем так, она ворована. Э, ну, у нас тушки вот куриные. И вот э, хотели бы их продать. Мне объясняют правила. Место не проблема. С документами тоже что-то можно придумать. Но, конечно, намекают не бесплатно. Главное – раздобыть холодильник, чтобы не распугивать покупателей плохим запахом товара. Хорошо, что мы сказать? Проверки тоже, судя по всему, условные. А, про, а проверки какие-то там нужно будет делать? Ну что же, становимся на точку. Интересно, заметят ли покупатели подвох? Неужели кто-то рискнет купить замороженную курицу непонятного происхождения? Выкладываю товар. И не успеваем мы еще придумать легенду, а от покупателей уже отбоя нет. Трошки их подсукали, поэтому мы зараз их что-то распродаем. Поняла, подсукали. Вот первый клиент. что ты хочешь? Или 20 деревень забрать. Да? да. Нет. Конечно. Для да. Да. да, варить, конечно. Мне верят на слово. Неужели тут документы, как и здоровье, никого не интересуют? А э, вам не поставляют? <си> да. Не-не, а <си> Будем, не не будем працевать. Пять минут на рынке, а я уже продала две первые тушки. Берите. 25 за тушку. Треба их швидко нам распродать, потому <си> что да, они, видите, заморожены, они пропадут. Градины или испорченные, все равно. Давайте но я в В супермаркет тоже. Так что и свежие. Да, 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 свежие. То, что надо. В это сложно поверить, но мясо, которое находится на 30 градусной жаре без холодильника, тут никого не смущает. Даже без разрешения администрации тут становятся все, кому не лень. При этом никто не отвечает за безопасность покупателя. Выясним, на что можно закрыть глаза, а главное, за сколько. Эксперты рассказывают, существуют три основные коррупционные схемы, на которых держалась вся санитарная служба. Первое – торговля разрешениями. Санитарная служба выдавала вселякие дозволы на Дитячі взуття, дитячі одяг, дитячі іграшки щодо їх безпечності. І тут теж можна було очікувати всіляких маніпуляцій щодо видачі тих чи інших дозволів за, за гроші. Втара обов'язкова составляюща зароботок на давленні на бізнес це так звані перевірки підприємців, і навіть влада використовувала для того, щоб тиснути на бізнес і доїти свого роду цей бізнес. Різноманітні перевірки з санепідслужбою. И, конечно же, сертификаты качества. В итоге сегодня трудно сыскать предпринимателя, который ни разу не давал на лапу сотрудникам в санстанции. Приходит инспектор, проверяет так называемую санитарные книжки персонала, которые зачастую являются эффективными, поскольку проходить медосмотр в установленном порядке, это зачастую долго, неэффективно, занимает очень много времени. Ольга – директор фирмы, которая занимается ресторанным консалтингом. Она знает об этом бизнесе все. Так называемый черный пресс-куран СЭС она знает на память. Очень многие представители бизнеса знают, что накануне больших праздников всегда проводятся проверки, потому что чиновники хотят получить взятки для того, чтобы хорошо провести праздник. Любой вопрос решается за деньги. К примеру, чтобы ресторану было позволено работать даже с нарушениями, нужно заплатить инспектору минимум 5 тысяч долларов. Поскольку законы составлены так, что не нарушить их невозможно. Это же касается, допустим, тех же санитарных норм. Иногда все эти вопросы решаются совершенно бесплатно, если владелец ресторана, кто-то как бы, близки к власти. То есть есть заведения, которые просто не трогают, потому что их владельцы и совладельцы так или иначе близки к власти. В общем, пока в стране чиновники дерутся за кормушки, миллионы украинцев совершенно не защищены от произвола предпринимателей. Ведь пока санстанции ликвидированы, проверки никто не проводит. Неужели на рынках сегодня можно торговать всем, чем вздумается? Продолжаем инспектировать базар. у Вы знаете, я, я, я все за документами. Все за документами? С приходом камер все продавцы массовые без объяснений сворачивают лавки. Но мы успеваем заглянуть в мясной павильон. Вместо хоть каких-либо документов нам предлагают просто понюхать товар. Мол, если пахнет, можно смело есть. Скажите, у вас есть довидка с вами в станции? А покажите, сходить, Ребята, понюхайте мясо, зачем бумаги? Наш эксперт проводит нас в складовке, где и хранится весь товар. Вы не имеете права, начальника, без Вы не имеете Давайте начальника сюда. Идите, начальника. И... Давайте начальника. Ничего. А, а что у вас давай там давай такого, давай. что вы так ховаете? А, а, а я корица, вы имеете четвер... право. Продавцы идут в оборону. Неужели в кладовке все настолько плохо? У вас мясо хранится на полу. А нам не разрешают холодильника показывать людям. А а будет что? Будет. Ну так, ну так, что? А что нет, им показывать? Нет. Идем к руководству. На месте заместитель директора. Но объяснить, почему рынок работает без документов, у него получается не лучше, чем у продавцов. А ты молишься? А ты молишься? А На... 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 Я... Я... я Вы меня услышали, я вам трижды повторю, что этим занимается санитарная служба. Дирекция запрещает нам снимать и заявляет, мол, они ни при чем. Все вопросы к санстанциям. Это вопрос не к нам, это вопрос к тому, кто занимается э, реализацией продукции. Санитары же заявляют, книжки и сертификаты у продавцов. Похоже, над нами просто издеваются. Но как только камеры выключаются, мы выводим замдиректора на откровенный разговор. Оказывается, рынки живут от штрафов до штрафов. Во сколько же оценивают наше с вами здоровье? Сделаю рынок, вот с штрафы? Стила в рынку за одну проверку. За, за одну проверку, где так цена багат? 5 тысяч. И это только официальный штраф. Существует еще и другой благотворительный взнос инспектору. Чтобы закрыть глаза на нарушения, за одну проверку инспекторы просят от 5 тысяч, но уже не гривен, а долларов. Сами приезжает, вас завжди штрафуют. Они не могут не В общем, пока чиновники продолжают делить кормушки, украинцам остается рассчитывать, разве что на удачу. Кто же подвергает всю страну эпидемиопасности, скоро узнаем.